Прокуратурой города проведена проверка при выявлении нелегальной занятости на территории городского округа. Так, прокуратура установлена, что на территории городского округа расположено одно кафе, в котором осуществляет деятельность индивидуальный предприниматель. При этом работники индивидуального предпринимателя официально не приняты на работу, но получают заработную плату. По результатам проверки в отношении предпринимателя вынесено постановление о возбуждении дела об административном правонарушении по части 4 статьи 5.27 КоАП за нелегальную занятость. По результатам рассмотрения постановления прокурора инспекции труда предпринимателю назначено наказание в виде административного штрафа.